Так, доброго времени суток, уважаемые зрители, подписчики канала. Пришло время разыграть многоразовый мешок для пылесоса Керхер. Согласно условиям розыгрыша, данные граждане проставили плюсики в комментариях, пожелали участвовать. Я их пронумеровал по мере поступления комментариев. Сейчас посмотрим, кто выиграет. Генератор случайных чисел. Участников 5. Результат 1. Погнали. Вот и все. Вот и победитель. Ну что ж, победил участник под номером 2. Вот с таким ником. Принимает сердечные поздравления. Попозже я с ним свяжусь и узнаю, куда отправить драгоценный приз. На этом всем пока. Всем добра. Подписывайтесь, не пропускайте.